Иногда народные средства помогают лучше медикаментозного лечения, поэтому делюсь рецептом репы с медом от кашля. Берите на заметку. Ниже я расскажу подробнее, как приготовить репу с медом от кашля. Принимайте по 1 столовая ложка 3-4 раза в день. Мед лучше брать жидкий, репа подойдет любого сорта. Средство эффективно, снимает неприятные последствия болезни и обладает приятным вкусом. Репа 1 штука, небольшого размера. Мед 3 столовые ложки. Количество порций – 1. Подготовьте ингредиенты. Репу помойте, очистите от кожуры, натрите на мелкой терке. Отожмите тертую репу от лишней жидкости. Выложите в чистую баночку. Добавьте мед, перемешайте. Оставьте на пару часов настояться. Репа с медом от кашля готова.